Вы стоите у окна, сжимая в ладонях теплую кружку. За стеклом привычный сценарий. Последние лучи солнца окрашивают верхушки деревьев в медно-рыжий, а тени на газоне становятся длинными и глубокими. Минуту назад здесь кипела жизнь. Ярко-красный кардинал деловито щелкал семечки в кормушке, пара синиц мелькала в ветвях клена, а малиновка замирала на траве, выслушивая последнего за день червяка. Но вот солнце опускается чуть ниже, свет становится холодным, и внезапно вы понимаете, во дворе стало пусто. Это происходит быстро, почти незаметно, в течение каких-то 20 минут. Ветки замирают, кормушки пустеют. Ваш сад, который только что был полон суеты и звуков, теперь кажется декорацией к фильму, из которого ушли все актеры. Осталась только тишина и наступающие сумерки. Где они все? Большинство из нас привыкло думать, что птицы просто улетают куда-то еще. Мы представляем, как они бесцельно порхают по району, устраиваются на ветках соседних деревьев и засыпают так же легко, как мы ложимся в своей кровати. Но реальность гораздо жестче, сложнее и, если честно, куда более невероятна. То, что происходит в вашем дворе между закатом и рассветом, это скрытая от глаз битва за выживание, наполненная физиологическими чудесами, о которых вы даже не догадывались. Прямо сейчас, пока вы готовитесь ко сну, птицы в вашем саду принимают решения, от которых зависит их жизнь. Они меняют химию своего тела, превращают свой мозг в радар и собираются в группы, нарушая все законы своего дневного поведения. Добро пожаловать в тайный разум сада. Подпишитесь, если хотите видеть в привычном мире нечто большее, чем просто фон, потому что сегодня мы уходим в темноту. Мы узнаем, что на самом деле делают птицы, когда свет покидает ваш двор. Досмотрите до конца. Финальный факт о том, что происходит прямо над вашей крышей в определенные ночи, заставит вас по-другому смотреть на ночное небо. Факт первый. Стратегия исчезновения кардинала. Многие думают, что с наступлением темноты птицы совершают долгий перелет к какому-то общему сонному дереву. На самом деле, красный кардинал, которого вы видели днем, скорее всего, находится гораздо ближе, чем вы думаете. За час до заката самец кардинала начинает искать не просто место для сна, а крепость. Он выбирает самые густые заросли, колючий кустарник, вечно зеленую изгородь или плотное переплетение вьюнка в паре сотен метров от своей дневной территории. Он ищет не тепла, а невидимости. Спящая птица – это самая легкая добыча в лесу. Его выбор прагматичен. Густая хвоя туи или падуба защищает не от ветра, а от глаз совы или кошки. Удивительно, но кардиналы – существа привычки. Если у вас во дворе есть плотный куст, велика вероятность, что один и тот же кардинал спит в нем каждую ночь на протяжении многих месяцев. Вы проходите мимо него каждый вечер, не подозревая, что в 10 сантиметрах от вашей руки за плотной стеной листьев замерло яркое живое сердце, пульсирующее в такт ночной тишине. Факт второй. Маленькая смерть черноголовой гаечки. Если кардинал полагается на маскировку, то гаечка – на физику, граничащую с фантастикой. Эта птица весит всего около 11 граммов. Это вес 2 5-рублевых монет. Для такого крошечного существа морозная ночь – это смертный приговор. Чтобы не сгореть дотла, пытаясь согреться, гаечка делает нечто пугающее. Она входит в состояние регулируемой гипотермии. Она намеренно опускает температуру своего тела на 10-12 мкб/с ниже дневной нормы. Ее метаболизм замедляется до предела. Пульс падает. Это не сон в нашем понимании. Это контролируемое отключение систем. Если бы вы могли взять ее в руки в этот момент, она показалась бы вам почти мертвой, холодной и неподвижной. Но этот риск оправдан. Без такого замерзания гаечка сожгла бы все свои жировые запасы за несколько часов и просто не дожила бы до рассвета. Она спит в дуплах старых дятлов или узких щелях коры, где стены захватывают скудное тепло ее тела, создавая крошечный термос. Каждую ночь она балансирует на грани жизни и небытия, чтобы утром снова ожить и требовать семечек у вашей кормушки. Факт третий. Коммунальная квартира против законов эгоизма. В птичьем мире есть правила, которые кажутся незыблемыми. Днем сиалия, восточная синяя птица, это яростный защитник своей территории. Самец не подпустит конкурента к своему гнездовому ящику и на 10 метров. Он будет биться за каждую ветку. Но как только тени удлиняются, правила биологической вежливости стираются в пыль. В суровые зимние ночи сиалии совершают поступок, который днем показался бы им безумием. Они набиваются в одно дупло или гнездовой ящик целой толпой. Исследователи находили до 15 птиц, втиснутых в пространство размером с небольшую чашку. Они прижимаются друг к другу так плотно,
что их тело сливаются в один пульсирующий комок тепла. Те, кто днем были врагами, ночью становятся частями единого обогревателя. Социальная иерархия отступает перед простой математикой. Общая температура тела в группе на несколько градусов выше, чем у одиночки. И эти градусы отделяют жизнь от смерти. Похожим образом ведут себя и крапивники. Те самые птицы, что днем неутомимо и агрессивно защищают свои кусты, ночью могут спать, буквально обнявшись. Ваш скворечник во дворе ночью – это не просто пустая коробка, это переполненный хостел, где происходит чудо коллективного выживания. Факт 4. Спящие с открытым глазом. Вы когда-нибудь задумывались, почему к спящей птице так трудно подкрасться? Ответ кроется в способности, которая кажется нам, людям, чем-то из области научной фантастики. Это называется однополушарный медленноволновый сон. Многие птицы в вашем дворе умеют спать только половиной мозга. Буквально. Одно полушарие погружается в глубокую фазу сна, пока другое остается бодрствующим и активным. И, что самое поразительное, глаз, связанный с активным полушарием, остается открытым. Птица видит мир, фиксирует движение теней, слышит хруст снега под лапой хищника, пока ее вторая половина мозга восстанавливает силы. Через некоторое время они меняются с ролями. Открывается другой глаз, а первая половина мозга уходит в сон. Ученые из Корнеллской лаборатории орнитологии наблюдали это у уток. Те, что спят с края группы, всегда держат внешний глаз открытым, охраняя покой тех, кто в центре. Птица в вашем саду никогда не бывает полностью беззащитной. Она не выключается из сети. Она датчик, постоянно сканирующий пространство. Темп ночной жизни вашего двора на самом деле бешено быстрый, даже если кажется застывшим. Ветка хрустнула. Глаз открылся, мозг мгновенно переключился в режим взлет. Пауза. Опасность миновала. Снова полусон. Это не отдых, это непрерывное дежурство. Ваш ночной сад – это не кладбище, это сеть сенсоров. Великий рогатый филин, ухающий в паре кварталов отсюда, слышен каждой птице. Каждый его звук анализируется спящим мозгом гаячки или малиновки. Они знают о ночи гораздо больше, чем мы, запертые в своих освещенных комнатах. Мы думаем, что контролируем свой двор, но ночью истинными хозяевами информации становятся те, кто прячется в хвое вашей ели, наблюдая за темнотой одним немигающим глазом. Факт 5. Птицы, которые не знают, что сейчас ночь. Для большинства из нас мир четко разделен на дневных существ и ночных охотников, сов. Но в вашем дворе живут те, кто сознательно нарушает этот порядок. Обратите внимание на странное явление. Иногда в час или два ночи в городском квартале вдруг начинает петь малиновка. Это не случайная ошибка и не лунатизм. Американские малиновки невероятно чувствительны к искусственному свету. В городах и пригородах уличные фонари и яркая подсветка дворов обманывают их гормональную систему. Птица думает, что рассвет уже близок, и начинает свою партию утреннего хора на несколько часов раньше положенного. Это трагедия и триумф адаптации одновременно. Они тратят драгоценную энергию в темноте, просто потому что мы создали мир, который никогда не гаснет. Совсем иначе ведут себя плачущие горлицы. Днем они кажутся медлительными и даже глуповатыми, но ночью горлица превращается в комок стальных нервов. При малейшей угрозе она срывается с ветки в полной темноте с таким резким свистом крыльев, который служит сигналом тревоги для всех сородичей в округе. Этот свист не просто звук трения перьев о воздух, это закодированное сообщение. Беги, оно здесь. Факт 6. Призрачный океан над вашей головой. А теперь поднимите взгляд выше. Забудьте о кустах и дуплах. Прямо сейчас, в определенные ночи апреля или октября, небо над вашим домом превращается в самую оживленную магистраль планеты. Мы привыкли видеть миграцию как клин журавлей в небе на закате. Но настоящая массовка движется в полной темноте. Миллионы, не тысячи, а именно миллионы птиц пролетают над вашей крышей в одну единственную ночь. Это те самые лесные дрозды, которые пели у вас летом, или крошечные колибри, висящие меньше монеты. Колибри, которую вы кормили сахаром в мае, могла вчера пересечь Мексиканский залив, совершив беспосадочный перелет в 1500 километров за один рывок, ориентируясь по звездам и магнитному полю Земли. Радары метеослужб иногда фиксируют огромные облака, которые движутся против ветра. Метеорологам пришлось учиться отличать дождь от биологической массы. Миллиардов крыльев, пересекающих континент. Это происходит прямо сейчас. Пока вы спите, над вашей трубой проносятся целые народы, навигация которых совершеннее любого GPS. Они видят свет, который недоступен нашему глазу,
и чувствуют пульс планеты, который мы игнорируем. Ваш двор, который вы видите из окна в полночь, тихий, неподвижный, как будто пустой, на самом деле переполнен жизнью. Он полон напряжения, стратегии и невероятной воли к жизни. Кардинал замер в кусте падуба, гаичка превратилась в ледяную статуэтку в дупле дуба, замедлив сердцебиение до минимума. Они не ушли. Они просто перешли в ту фазу своего существования, которую нам не дано увидеть, если не знать, куда смотреть. Вы живете рядом с этим грандиозным спектаклем всю жизнь, даже не подозревая о его масштабе. Теперь вы знаете. И в следующий раз, когда в сумерках ваш сад внезапно замолкнет, вспомните, это не отсутствие жизни. Это ее самая глубокая, самая тихая и самая отважная форма. Напишите в комментариях, случалось ли вам слышать пение птиц в глубокой темноте или находить их спящими в самых неожиданных местах вашего двора. Я читаю каждую историю, мне действительно важно узнать о вашем опыте. Увидимся в следующем выпуске. Вы просыпаетесь в 3 часа ночи от резкого порыва ветра, который заставляет оконную раму вздрогнуть. В доме тепло, пахнет остывшим чаем и старыми книгами, но вы подходите к стеклу и прижимаетесь лбом к холодной поверхности. Снаружи царство тьмы. Старая сосна у крыльца скачается под напором шквала, ее ветви бьют друг о друга с сухим, костяным звуком. Вы всматриваетесь в эту черноту, где нет ни единого движения, кроме яростной пляски хвои. Температура упала до -15, порывы ветра достигают 12 метров в секунду. Вы знаете, что где-то там, на этих ветках, сейчас находятся те, кого вы привыкли видеть веселыми и суетливыми под солнцем. Как они удерживаются? Почему их не сдувает, как сухие листья, в эту бездну? Вы ожидаете, что птица тратит колоссальные усилия, чтобы вцепиться в ветку, но реальность перевернута с ног на голову. Факт третий. Секрет живого капкана прямо сейчас, в той самой елке, мимо которой вы проходите каждый день, спит воробей или синица. Его когти сжимают ветку с силой, которой позавидовал бы промышленный зажим. Но вот в чем поворот. Птица не тратит на это ни капли энергии. У нас, людей, мышцы напрягаются, когда мы что-то сжимаем. У птиц все ровно наоборот. В их ногах скрыт механизм, который инженеры назвали бы автоматическим тендонным замком. Когда птица опускается на ветку и сгибает колени, ее собственный вес натягивает специальное сухожилие – флексор халюсис лонгус. Это сухожилие проходит через блок в пятке и буквально затягивает когти вокруг опоры. Это механическая ловушка. Чтобы разжать пальцы, птице нужно приложить усилия и выпрямить ноги. То есть, чем сильнее птица расслабляется и уходит в сон, тем мертвее становится ее хватка. Она может умереть во сне от холода, но останется висеть на ветке, пока ее тело не превратится в лед. В этом и кроется пугающая эффективность природы. Сон не делает их беззащитными перед гравитацией или ветром. Ветер может качать ветку, может пытаться сбросить это крошечное тельце, но чем сильнее давление, тем глубже в кору впиваются когти. Это не борьба, это физика. Пассивная, холодная и абсолютно надежная. Факт четвертый. Зимнее общежитие и предательство инстинктов вы наверняка видели сиалей или крапивников в своем саду весной. Это маленькие, яростные собственники. Самец сиалии готов убить любого, кто подлетит к его скворечнику ближе, чем на 10 шагов. Это война за территорию, за ресурсы, за право продолжить род. Но сейчас, в эту холодную полночь, все, что вы знали об их характере, перестает существовать. Внутри того самого скворечника, который висит у вас на заборе, сейчас может происходить нечто невероятное. Там не одна птица. И не пара. Там может быть 12-15 особей, набитых в тесное пространство, как сельди в бочке. Исследователи документировали случаи, когда в одной стандартной гнездовой коробке находили до 15 сиалей, прижатых друг к другу настолько плотно, что они превращались в единый дышащий организм. Поворот здесь в том, что эти птицы не друзья. Днем они все так же будут конкурировать и прогонять друг друга. Но ночью включается математика выживания. Поодиночке каждая из них потеряла бы до 50% тепла своего тела через поверхность кожи. В куче, прижавшись боками, они снижают эту потерю втрое. В центре этой живой массы температура может быть на 10-15 градусов выше, чем снаружи. Это хрупкое перемирие, заключенное под страхом смерти. Они используют друг друга как живые грелки. Самый слабый, оказавшийся с краю, рискует не дожить до утра, но вся группа в целом выживет. Ваш скворечник – это не просто домик для гнезд. Зимой – это камера спасения, где ненавидящие друг друга существа греют друг друга своими крошечными жизнями. Факт пятый.
Часовой, который никогда не спит, когда вы засыпаете, ваш мозг погружается в небытие. Вы не слышите, как мышь скребется за плинтусом или как кошка прыгает на стол. Птица в вашем дворе не может позволить себе такой роскоши. Она освоила технологию, которая кажется нам невозможной, однополушарный медленно-волновый сон. Представьте, что вы можете выключить левое полушарие мозга, закрыть правый глаз и спать, пока ваше правое полушарие контролирует левый глаз, следя за комнатой. Через час вы меняете сторону. Птица никогда не отключается полностью. Если вы увидите спящую в ветках малиновку, знайте, один ее глаз может быть закрыт, но второй в это время сканирует темноту. Ее мозг работает в режиме разделенного экрана. Но вот настоящий поворот. Они не просто смотрят, они слушают социальную сеть вашего двора. Сон птицы – это активный мониторинг. Если за 3 дома от вас кошка спугнет сойку и та издаст короткий, едва слышный сигнал тревоги, спящая в вашей туе синица зафиксирует это мгновенно. Она не проснется, она уже онлайн. Информация о хищнике передается по цепочке через спящий сад за считанные секунды. Темп жизни в ночном саду меняется. Тишина. Хруст снега под лапой лисы. Импульс в бодрствующем полушарии. Смена фокуса. Птица готова сорваться с ветки за 0,1 секунды. Пауза. Лиса прошла мимо. Сон продолжается. Это не отдых, это изнурительная вахта. Мы привыкли считать, что ночь – время тишины, но для птиц в вашем дворе – это время напряженного прослушивания эфира. Они знают о каждом движении во дворе. Они слышат ваши шаги у окна. Они чувствуют вибрацию почвы. Вы думаете, что наблюдаете за ними днем? Нет. Это они наблюдают за вами и за всем миром каждую секунду своей жизни, даже когда их глаза кажутся закрытыми. Ваш двор сейчас – это сложнейшая система безопасности, где сотни крошечных радаров настроены на одну частоту – выживание. И пока вы возвращаетесь в свою теплую постель, там, за стеклом, продолжается эта невидимая, высокотехнологичная работа, цена которой – еще один рассвет. Вы стоите у окна, когда ночь начинает медленно перетекать в то странное призрачное время, которое называют «синим часом». Уличные фонари еще горят, отбрасывая мертвенно-бледный свет на пустые качели и заснувшие кусты, но небо на востоке уже едва заметно подернулось пеплом. В этот момент тишина кажется абсолютной, почти осязаемой. Ваш двор замер, скованный предутренним оцепенением. Вы смотрите на пустую кормушку, на застывшие ветки старой яблони, и вам кажется, что в этом мире нет ничего, кроме этого холодного воздуха и спящих камней. Весь этот огромный механизм природы как будто нажал на паузу, оставив вас в одиночестве перед лицом пустоты. Но так ли это на самом деле? Факт 6. Те, кто украл ночь у совмы, привыкли делить мир на дневных и ночных обитателей. В этой уютной схеме малиновки и горлицы принадлежат солнцу, а совы и козодои – луне. Но прямо сейчас в вашем освещенном фонарями дворе происходит нечто, ломающее этот порядок. Возьмите обычную американскую малиновку. Она считается символом рассвета, первой скрипкой утреннего хора. Но в последние годы в пригородных дворах малиновки начали делать нечто странное. Они начинают петь в час в 2 часа ночи. Это не ошибка и не птичье безумие. Это наша вина. Искусственное освещение, те самые светодиоды на вашем крыльце и яркие фонари вдоль дорог, запускает в крошечном мозгу малиновки мощную гормональную реакцию. Фоторецепторы птицы считывают этот холодный свет как сигнал к действию. Пока вы спите, птица, которая должна восстанавливать силы после изнурительного дня, поет в пустоту, тратя драгоценную энергию. Ее биологические часы сбиты, она заперта в бесконечном дне, созданном человеком. Но есть и те, кто использует ночь как тактическое преимущество. Плачущая горлица, которую вы привыкли считать символом ленивого полуденного покоя, ночью превращается в идеального часового. Днем она может казаться неповоротливой, но если хищник попробует приблизиться к ней в темноте, она совершает резкий, почти взрывной взлет. Звук, который вы слышите, тот самый характерный свист крыльев, это не просто шум. Это высокочастотный сигнал тревоги, который в полной темноте мгновенно оповещает всех соседей. Опасность близко. Пока вы видите в горлице серый комочек на ветке, она работает как живой радар, готовый в любую секунду разорвать тишину ночи своим предупреждающим свистом. Факт 7. Невидимая лавина над вашей крышей, если то, что происходит в кустах вашего сада, кажется вам масштабным, то следующий факт заставит вас почувствовать себя песчинкой на краю океана. Дважды в год, весной и осенью, небо прямо над вашей головой, буквально в нескольких сотнях метров над вашей крышей, превращается в самую загруженную магистраль на планете.
Вы смотрите на темное небо и видите звезды. Вы думаете, что там пустота. Но если бы вы могли включить тепловизор или взглянуть на данные доплеровского радара Nexrad, вы бы ужаснулись. В пиковые ночи миграции через одну только точку над вашим районом пролетают миллионы птиц. Это не стаи, которые мы видим днем. Это невидимая, безмолвная река из живой плоти и перьев. Посмотрите на лесного дрозда, который летом будет петь в ваших кустах. Прошлой осенью он улетел в Центральную Америку, а прямо сейчас, в эти минуты, он возвращается домой. Он летит в полной темноте, на высоте около километра, используя звезды и магнитное поле Земли как карту. Или рубиново-горлый колибри – это крошечное чудо весом меньше листа бумаги. Вчера он мог пересечь Мексиканский залив, совершив беспосадочный рывок в 1500 километров. Задумайтесь. Эта кроха летит над черной бездной океана 18 часов подряд без единой остановки. Чтобы выдержать это, его сердце бьется с невероятной частотой, а жировые запасы сгорают со скоростью, сопоставимой с марафонским бегом человека, бегущего 2 забега подряд без перерыва. Метеорологи годами не могли понять, почему их радары показывают огромные атмосферные фронты там, где нет ни облака, ни дождя. Они называли это биологическим шумом. На самом деле радары видели миллиарды птиц. Это настолько масштабное движение жизни, что оно искажает сигналы метеослужб. Это случается каждую весну. Это случается прямо сейчас. Пока вы поправляете одеяло, над вами в ледяной пустоте ночи проносятся легионы существ, чей путь начался за тысячи километров отсюда. Темп миграции не знает пауз. Взмах крыла, коррекция по звездам, километры под килем, удар сердца. Снова взмах. Путь домой. Мир, который вы видите из окна, этот пустой, спящий двор, на самом деле является лишь тонкой ширмой. Птицы не исчезают в сумерках. Они просто уходят в другое измерение своего существования, недоступное нашему грубому зрению. Кардинал в глубине падуба, гаичка в своем дупле, дрозды в небе над вами – все они здесь. Они дышат, борются, навигаторствуют и выживают в этой темноте с эффективностью, которая нам и не снилась. Мы начали этот разговор у окна, глядя на пустую кормушку. И сейчас, когда небо начинает светлеть, мы возвращаемся сюда же. Но теперь вы знаете, что эта пустота – иллюзия. Ваш сад – это крепость, это госпиталь, это зал ожидания и взлетная полоса одновременно. Птицы никогда не покидают вас. Они просто позволяют ночи скрыть их работу от ваших глаз. Теперь, когда вы услышите первый робкий щебет на рассвете, вы будете знать – это не просто песня. Это победный клич тех, кто прошел через тьму и остался жив. Скажите, а вы когда-нибудь слышали птичий хор в середине ночи, когда во всем районе горели фонари? Или, может быть, вы видели странные тени в ночном небе во время перелетов? Поделитесь своими историями в комментариях, я читаю их все, и мне очень важно знать, что вы замечали в тишине своего двора. Берегите тех, кто делит с вами эту ночь, увидимся в следующем путешествии.